Сотрудники милиции, семьи погибших и уже бывшее подразделение «Беркут». Почтить память своих товарищей перешло несколько сотен людей. Приглашенный священник читает проповедь, призывает всех простить друг друга. Бойцов это возмущает. Слава Собцы, нас Они не на начинали первыми, вы начали первыми. Траурный митинг едва не заканчивается дракой. Митинг не нужно превращать в политику или в религию. Понимаете? Их дело, если на то пошло, молиться за всех. Многие уходят. Погасить конфликт удается бывшему командиру «Беркута» Анатолию Куликову. В сложившаяся ситуация обвиняет власть. Винуватцями в кавичках всіх проблем, які склалися у нас в Києві на Україні, це є Беркут. Який Беркут його займалися охороною громадського громадсько порядку три тисячі, а зробили козлами відпущення. А тих событиях у кожний із сторон разневоминання. Почтить героев Украины небесную сотню самооборона Майдана предлагает, создав национальную гвардию. Соответствующее предложение планируют передать спикеру Верховной Рады и исполняющему обязанности президента Александру Турчинову. Мы уважаем за необходимо начать создавать за региональным принципом подразделения национальной гвардии, в которую войдут особенно контрактные умові, чтобы в будущем защитить украинский народ. По последним данным, во время противостояния в Киеве погибло 88 человек. Елена Власенко, Елена Пузина, Игорь Епифанов. События.